Всем огромный привет! Сегодня хочу затронуть тему цветения деток. Бывает так, что отсаженная детка или еще с материнским листом детка может выдать цветение. В моем случае у меня несколько деток сидят еще при материнском листе, и одна из деток выпустила цветонос. Кстати, лист еще хороший, зеленый, поэтому я поставлю его на повторное укоренение. Итак, в каких случаях можно оставить цветонос? Если я заметила его еще в зачатке, в пазухах листвы, я могу цветонос сразу убрать, а могу оставить. Так вот, оставляю я его только в случае, если сорт для меня новый, и я хочу увидеть цветение. Конечно же, интересно, как фиалочка зацветет. Она может сразу выдать сортовое цветение, особенно это касается однотонных сортов, или же зацвести не по сорту. Например, фантазийные сорта, сорта со сложным пальчиковым окрасом, к примеру, могут не сразу проявить свой потенциал. В таком случае мы дожидаемся второго цветения. Мы знаем, да, что какие-то сорта любят более прохладные условия или более интенсивное длительное освещение, и в последующем уже зацветают по сорту, проявляют весь свой сортовой потенциал. Поэтому первое цветение не показательное. Если, к примеру, фиалочка у вас зацвела летом в более жарких условиях, при повышенной температуре, то сам цветок может заплыть. И как только температура понизится, условия станут более прохладными, то фиалочка как раз раскроет весь свой окрас. Поэтому не спешите делать выводы, не спешите отбраковывать такую фиалочку, дождитесь следующего цветения. Ну а далее, в каких же случаях и почему цветоносы лучше удалять? Если у вас запускает цветение детка из вашей коллекции, то есть вы знаете этот сорт, конечно же, цветение таких малявок будет лишним. Почему? Потому что детки в первую очередь должны нарастить листовую массу и крепкую корневую. А так что получается? Детка будет тратить силы на цветение вместо того, чтобы направить их на активный рост и развитие. То есть все питательные вещества пойдут в цветы. Как только вы удалите цветонос, эта детка моментально пойдет в рост. Поэтому лучше таким малышам не давать зацветать, если нет на то причин. А причина одна, да? Если сорт новый, как я уже сказала, и нам интересно посмотреть цветение. Поэтому лучше цветоносы сразу же потом удалять. Сначала мы наращиваем листовую массу, доводим фиалочку до стартера и потом уже запускаем ее на цветение. То есть фиалочка должна быть облиственной, чтобы первый раз зацвести. Некоторые удаляют цветоносы и у стартеров даже, но стартерам я уже даю зацветать, потому что это полноценное уже в принципе растение, которое может зацвести. Скоро я уже, кстати, готовлюсь к массовой пересадке деток, поэтому, если интересно, пишите, будем вместе с вами заниматься пересадками. На этом, друзья, буду заканчивать это видео. Если остались вопросы, задавайте их в комментариях. И до новых встреч! Всем пока!